И сюда вы меня пустили, как маленького-маленького ребенка. Я была в одной деревне на Валдае и выбежала зимой из дома. И была фантастическая совершенно, очень звездная, с очень большими звездами, чистыми-чистыми. Ночь, был белый снег, и по всей деревне стояли стога сена, которые абсолютно заиндивели, были голубые-голубые, вот такой вот совершенно несуществующей голубизны. И я помню, как я в абсолютном удивлении от этого бело-синего-голубого цвета, который был вокруг, и черного в домах, я подбежала и обняла такой голубой стог и долго-долго смотрела на это синее-синее небо и вот на эту голубую кайму, которая была вокруг. Подумайте про небо, подумайте про звезды, подумайте про каждый раз, когда вы оказывались где-то, где звездный купол был над вами целиком. Песня называется «Габриэль».